Ну что, день Икс. Везем нашу красивую принцессу на экзамен. Ариш, как ощущения? Сос? Отвозите обратно. На экзамене запрещено все. То есть она едет абсолютно пустая, только с паспортом и с карточкой ВНЖ. Все, нельзя ничего абсолютно, ни телефонов, ничего. Сегодня транспорт для студентов есть бесплатный 2 дня, потому что около 2 миллионов человек сдают экзамен сегодня. Вот, ну, слава богу, они распределяют недалеко от места проживания. То есть мы где-то в 10 минутах на машине в университете проходит экзамен сегодня. Так что вот, все волнуемся, у всех давление высокое сегодня. Дай бог, все получится. Ни пуха, ни пера, Ариш. Ali, Ali. So many people. Другой формат, поехали. Посмотрите, моя дочь, теперь 20-летняя девица, первый раз идет на выпускной вечер. Невероятно красивая, конечно. О, надо же, я какую родила красоту, а. Прямо это, сама не верю своим глазам. Ариш, как предвкушение? Мостик Сейчас покажу, как предвкушение. великое, большое. Не, ну просто, правда. Ну, предвкушаю. Предвкушаю. Предвкушение предвкушаю, да? Да. Предвкушение. Ну, выглядишь ты предвкушаю. потрясающе. Спасибо. Ну-ка, давай Ну, покажем я всем. вижу, там уже все на стуле. Серьги мамины, цепочка новая, Не мамина. браслет, шикарное платье в греческом стиле, туфлы, ну-ка, боком покажите туфлы. Вот, шикарные лодочки, модная сумка, с золотом все. Высадили мы нашу принцессу на выпускной вечер, а сами взяли стульчики, донер, по пивасику и пойдем сейчас гулять в этом красивом районе. Присядем где-нибудь на закате у Босфора и будем наслаждаться жизнью. Тут очень красивый район. Мы здесь крайне редко бываем и даже рады этому поводу. Здесь порт, это Сарье район, а точнее Истинье Махале. Красота.
Привет, дорогие друзья! Ну что, пробежимся по закупке, которые я сегодня делала в метро с супругом. Как уже ранее говорила, у нас это происходит раз в месяц. Покупаем какие-то основные продукты, которые продаются в основном там и которые нам нравятся. Давайте покажу, что сегодня в наборе. Овощей и фруктов не так много, потому что я все буду покупать на базаре в субботу, но кое-что есть. Так, здесь крылья. Вот они, две части крыла куриного. Вот это вот часть и вот это. Буду делать я панировку. Типа KFC такие буду делать в темпуре. Вот эти вот мне очень нравится панка темпура. Хлебная, она такая крупная. Прям отлично подходит. Птичье филе. Всегда нужная штука дома. Креветки вот эти мы всегда покупаем в метро. Мороженое размер 31,40. Вот они вполне нормальные, средние, не сильно огромные. Здесь у меня фарш говяжий, чистый, стопроцентный. Что еще? Нарезочку вот такая ветчина из индейки. Взяли мы 5 упаковочек, потому что на завтраке всегда идут хорошо они у нас. Так, здесь у нас, это сегодня на перекус нам, прак-сарма, это долма с рисом и с изюмом. Здесь у нас пассата томатная, тоже постоянно ее беру, постоянно использую. Чесночок крупный был сегодня в метро. И я маньячка лаймов, и я беру вот такими прям большими пачками его. Маскарпоне. Я хочу делать один десерт, который обязательно будет у нас в видео. Увидите дальше. Наконец-то я нашла базилик в рассаде хорошего качества, вот такой зеленый. Потому что, помните, показывала, как я его сама пыталась выращивать. Ну, посмотрим, как он придет в себя. Нет на балконе. Вот этот очень хорошо выглядит, и я думаю, что я его пересажу скоро. Также я взяла артишоки, вот такие в рассоле. Они намного дешевле почему-то вышли, чем на базаре даже. Ну, потому что на базаре свежие тебе чистят сразу, а здесь в рассольчике в таком. Ну, это вообще не имеет значения, они все равно очень вкусные. И размерчик глубокий и маленький, самое оно. Так, каперсы, вот такая банка. Каперсы я тоже очень люблю добавлять в разные блюда. Нутовая мука. Нутовая мука тоже люблю я иногда добавлять и в панкейки, и в разную выпечку. Здесь кукуруза, которую мы используем в салатах обычно с тунцом. Бурата. Вот такая упаковка в метро. 4 штучки здесь не сильно огромного размера. Как раз на одну персону прям идеально. Папайя. Папайя, кстати, выращивается в Анталии тоже. Вот такую взяла. Посмотрим, как она. Вкусная, нет. Это мой любимый, кстати, фрукт. Вот. Что еще? Морковка. Морковочка. 2 вида вина взяли. Одно взяли грузинское сухое, белое. Вот это вот аркацетели. И второе. Первый раз увидела. Греческое вино розовое. Посмотрите, 22 года. Я знаю, что в Греции очень много своих сортов винограда. И они, как правило, продают на внутренний рынок, только изготавливают его, практически нету экспорта. Ну, может быть, есть, но минимальный, так же, как и в Турции. Хочу попробовать, что за винишко. И здесь у меня лаванда свежая. Очень вкусно пахнет. Хочу ее куда-нибудь в вазочку поставить, чтобы она аромат немножко нам давала. Ну, вроде бы все рассказала, показала. Вот такой закуп частичный. Понятно, что многие продукты мы докупаем в каких-то других местах. Ну, вот, например, морепродукты или рыбу бывает свежую, мы в метро и фарш в метро берем. Там хорошее качество и всегда все свеженькое. Привет, дорогие! Пришла с базара. Принесла вкусные такие овощи, фрукты. С самого утра ходила сегодня, чтоб не по жаре. И так мне захотелось составить себе вот такой чудесный обед. Из того, что принесла чудесные крупные оливки мясистые новые я взяла. Надоели мне мои сыродавленные. Видимо, летом хочется других вкусов. Розовые томаты, которые я ем бесконечно сейчас. Фиолетовый базилик. Рейхан он тут называется. Вот такой красивый сыр гравьер. Посмотрите. А еще я беру вот такой сыр с черным кунжутом. Тоже один из моих любимых турецких сыров. Ну и вкусные фрукты. Сделала себе айс американо. И в плюс 32 буду радоваться вот такой простой, вкусной и
средиземноморской еде. Приятного аппетита! Здесь я нарезала нектарины. Сейчас я их забью блендером и поставлю в холодильник. И далее я хочу приготовить двуслойный цветной чиа-пудинг на основе матчи и нектаринчиков. Далее я добавлю чиа, перемешаю, дам немного времени набухнуть. Так, в другой емкости мы с вами соединим молочко. У меня кокосовое Альпро. Вы можете использовать любое молоко, которое вам нравится. Добавим с вами матчу. И тщательно вымешаем ее. Также добавим с вами чиа. Хорошо размешаем. Также накроем и оставим в стороночку. Далее уже мы будем, когда они немножко набухнут, мы будем поочередно выкладывать в форму. Стаканчик какой-нибудь красивый для сервировки, который будет. И будем давать застывать. Сверху выкладывать очередной слой. Ну что, продолжим собирать наш чиа-пудинг. Сегодня я это делаю на балконе, потому что невероятная жара стоит на кухне. Итак, вот у нас пюре из нектаринов, чиа-пудинг. И также мы с вами взбивали матчу пудинг с добавлением молочка кокосового. И также в процессе я добавила еще немножко мед для сладости и пару ложек йогурта цельного. Поэтому давайте сейчас... Он вышел не такой плотный, наверное, как абрикосовый, поэтому он у нас будет на самом дне. То есть он будет у основания. Собирать я буду, наверное, 50 на 50. У меня тут, наверное, я думаю, пропорций хватит на 4 порции. Я показываю вам пока что 2. Остальные доделаю уже за кадром. Конечно, цвет вышел не такой насыщенный зеленый за счет того, что добавляла молоко и йогурт. Ну и плюс матча у меня не настоящая японская, не дорогая вот эта вот, поэтому у нее оттенок немножко отличается. Вот так это выглядит. И сейчас следующий этап. Я также хочу сделать немножко прослоечку йогуртовую, прям немножко. И далее у нас с вами персиковый пудинг, который будет завершать и являться верхушкой. Ну а сверху я хочу украсить свежей ежевикой для контраста. И уберу сейчас охлаждаться в холодильничек все это. Выглядит крайне аппетитно. И хочу украсить огородной мятой со своего подоконника. Все-таки это летнее блюдо. И в сочетании этих цветов смотрится очень здорово. Ну вот, чиа-пудинг готов. Полезный, яркий, летний.
ароматный. Я сейчас его поставлю в холодильник, остужу. И это будет идеальным завершением дня вместо десерта. А может быть, на завтрак посмотрим. Но выглядит, мне очень нравится, как он. Двуслойный. Первая прослойка у нас матча, вторая из нектарина. Привет! Я немножко сделаю перерывчик, пока иду до метро. Мы сегодня с дочкой решили посетить какое-нибудь интересное место в Стамбуле, где мы еще не были. И я вспомнила про один район. В ту сторону мы ни разу не ездили и никогда там не гуляли. Называется он Ишилькой. Мы поедем на Мармарай, метро под Босфором, переедем на европейскую часть, и там вдоль Мраморного моря как раз-таки находится этот район. Очень атмосферный, со старыми виллами, с очень хорошей набережной, как говорят. Ну, в общем, посмотрим. Мне самой любопытно, я там никогда не была. И покажу вам, что это за такое место. Туда, конечно же, в основном туристы не доезжают, потому что это достаточно далеко и глубоко в районы. Ну, поехали. Мне иногда кажется, что чем дольше живешь в Стамбуле, тем сложнее найти место, которое действительно удивит. Но такие, оказывается, районы все еще есть. Сегодня мы приехали в Ишилькой. Если переводить с турецкого языка, это название означает «зеленая деревня». Но в прошлом место называлось иначе. Больше 100 лет назад этот район был известен как Сан-Стефано. По одной из самых распространенных версий, название появилось благодаря церкви Святого Стефана. И согласно преданию, корабль с мощами первого христианского мученика, святого Стефана, попал в шторм и был вынужден пристать к этому берегу. Позже здесь появилась церковь, которую мы увидим дальше в видео, и название Сан-Стефано прикрепилось за всем поселением. И если вам кажется, что эти дома совсем не похожи на привычный Стамбул, то вам совсем не кажется, и мне тоже. Долгое время Ишилькой был многонациональным пригородом Константинополя. Здесь жили греки, армяне, итальянцы, французы, левантийцы. В общем, иммигранты и потомки европейских купцов и дипломатов, которые веками жили в этом городе. Каждый народ привносил что-то свое. И именно поэтому архитектура района получилась такой необычной и уютной, наверное. В XIX веке Сан-Стефано считался одним из самых престижных морских курортов рядом с Константинополем. Состоятельные семьи приезжали сюда за свежим морским воздухом, тишиной, красивыми виллами. Многие из этих особняков сохранились до наших дней. И именно они сегодня создают ту самую атмосферу, ради которой сюда приезжают уже современные жители города. Ну а после образования Турецкой Республики район получил новое название – «Зеленая деревня». И гуляя по этим улицам, легко почувствовать, что история здесь никуда не исчезла. Она осталась в старых виллах, тенистых садах, спокойном ритме жизни, который так редко встретишь в многомиллионном Стамбуле. И это точно. Наверное, именно поэтому Ишилькой так легко запоминается. Это не район с громкими достопримечательностями, а место, которое раскрывается постепенно, во время неспешной прогулки, когда хочется просто смотреть по сторонам и замечать детали. В общем, мы оказались в полном восторге от этого места и, конечно же, хотим вернуться, чтобы... Ну и мы подходим к набережной Ишилькой. Сейчас посмотрим, что она из себя представляет. Райончик, конечно, очень уютный, очень зеленый, очень спокойный. Такая, знаете, мини-деревня практически. Итак, здесь справа Марина, как я вижу. Даже немного напоминает наш Кадыкö, Жадыбустан Сахил, Суадия. Кто знает, что это такое. Что-то очень похожее. Дяденька, он подошел, положил уже денег, да? А вон мешок у них.
А еще здесь очень много рыбных классных ресторанчиков. Прям вся набережная в рыбных. Такое ощущение, что это не Стамбул, а какой-то рыбный городок. Здесь такое есть полное ощущение какого-то совершенно не мегаполиса. Вот такой Стамбул громадный и разнообразный. Так что, если вам надоело в Стамбуле, все, можете сюда смело приезжать на Мармарай. 40 минут, и вы вот в таком пригороде. Тальятели, тальятели, тальятели. Они меня находят. Такое ощущение, что мы оказались где-то на побережье Эгейского моря. Ну скажите же. Забрались с Ариной Алексеевной после плотного обеда. По законам Архимеда, чтобы жиром не заплыть, нужно срочно погулять. Правильно. Вот, и мы какие-то подворотни забрели. Очень уютные. Ну да, очень уютно. Здесь армянская церковь. А какая красота там, посмотри. Какая биганвилия красивая. О, боже мой. Ел. В общем, на очень маленькой территории мы уже насчитали 3 церкви. Вот это 3-я. Потом подетальнее про нее почитаю и напишу, может быть, в субтитрах вам, что это за место, что это за церковь, какой конфессии и т.д. и т.п. Ну, удивительно, конечно, каким может быть разным этот город. Каждый раз удивляюсь, и предела моему удивлению нету. Это вообще невероятно. Это вообще совершенно другой Стамбул, совершенно другой. Ну и что, попьем мы кофе. Нашли какую-то замечательную пекарню здесь французскую. Brunch and Breakfast. День много. Называется она... Как она называется? О, что там? Пошет. Пошет. Кошет или пошет? А, пошет. Ну ладно, попробуем. Пошет. Тхом, конечно. Прикольно. Если в заведении вот такой туалет, то это о многом говорит. Ого, ну какая красота. Еще и мои любимые цвета. Еще и мой любимый парфюм. Этот вот бренд Atelier был, очень люблю. Ну, молодцы, вообще безупречно. Смотрите, стилистически все как и даже унитаз бирюзового цвета и раковина. Супер. Ой, как мило.
Бургерная, что-то на бургер не сильно похоже. Сам бургер мит. Прикольно. Muhtemelen öyle. Yani öyle yapmak istiyorsan yap ama. Ну что, наш вечер подошел к концу. Не. Мы замечательно провели время сегодня вдвоем. Великолепно. Пятничное. Сейчас мы направляемся к метро. Уже темно. Мы попробовали чудесный десерт, Великолепно. который нам очень понравился. Был очень вкусный тарт Ай-яй-яй. фисташковый. Комментатор у меня, видите. В общем, классное место. Подтверждаем. Обязательно сюда вернемся, потому что тут очень много разных ресторанов интересных, рыбных в том числе. Хорошая набережная. В общем, что-то новое для нас, чего мы нигде не видели. И разнообразие ради с удовольствием сюда приедем еще. И, наверное, уже с супругом. Может, сходим в какой-нибудь ресторан вкусный. Да. Поэтому, Ариш, как тебе? Великолепно. Ну, Потрясающе. Мне очень понравилось, очень мило. Это ощущается как абсолютно другой город. поняли? Вот так вот. Ставим лайк. Так, теперь нам надо понять, куда нам идти. Прямо. Потому что тут, как всегда, хаос на дороге. Ну все, ребятки. Все будет в видео. Буквально любимое место. Ну, это прекрасно. Все, подходим к станции Мармарай. Вот так она называется. Ешилькёй. О, бесплатный кофе. Смотри. Ага, вперед. Погнали. Привет, ребятки. У меня внезапное включение, потому что мне нужно приготовить быстро ужин. Хочу я сделать пасту. И тут незапланированное включение такое. У меня есть баклажаны, у меня есть томаты, у меня есть чеснок. И мы с вами сделаем сицилийскую пасту а-ла Норма, называется она. Я хочу запечь овощи в духовке, и получится у нас замечательный соус. Поэтому давайте нарежем сначала баклажанчики крупно. Вот такими брусочками. Далее нарежем томат крупный. Добавим, конечно же, чеснок. Такие пасты очень любят чеснок. Еще здесь очень хорошо будет базилик, каперсы. Можно даже оливки добавить. Очищу от кожуры и буду запекать прям в целом виде. Также я добавлю зеленый базилик. Посолю. Поперчу обязательно. Добавлю красный перчик. Сухой тимьян. Также добавим оливочки. Здесь у меня сразу веточки свежего тимьяна. Оливковое масло щедро. Все это поставлю запекаться при высокой температуре, при 200 градусах. Если будет немножко гореть, накрою алюминием или пекарской бумагой. Все ставим запекаться. Баклажанчики запекались где-то, наверное, 30 минут. Я их достала. И сейчас хочу добавить томатную пассату, чтобы соус был более сочный. Потому что я добавила всего один томат. Это не так уж много. Немножко добавим еще вот такого соуса. И снова поставлю запекаться.
Ну что, основа соуса готова. Я достала ее из духовки. Сейчас я ее разомну немножко лопаточкой. И я поставила уже кипятить воду для пасты. И сохраню эту воду, добавлю в этот соус. Доведу по вкусу. Соль, перчик. Может быть, сахар нужен будет немножко, если сильно кислый соус был. И соединю с пастой. Можно добавить сюда также любой сыр. Моцарелла, буррата, пармезан Реджано. Я, может быть, добавлю выдержанный турецкий сыр. Посмотрим. Вовсю варится паста. И я как раз таки сейчас зачерпну стаканчик вот этой воды и буду добавлять в соус. И, конечно, вы законно спросите, почему нужно добавлять в пасту воду сварки, а не обычную кипяченую, к примеру. Я объясню, почему. При варке макаронные изделия выделяют немножко крахмал. И за счет этого вода из пасты дает, вы знаете, такую тягучесть соусу, более глубокий вкус. Это вот, вы знаете, когда мы иногда добавляем крахмал, или, например, я не знаю, картофельный, кукурузный крахмал немножко в блюдо, или кто-то муку там по старинке добавляет. Это дает такую вязкость немножко соусу и пластичность какую-то. Это примерно то же самое. Вот мы добавили с вами воды. Сейчас будем пробовать и посмотрим. Пахнет очень вкусно соус. Я хочу добавить немножко бальзамический уксус. Так, пасту я выкладываю. Я никогда ее не промываю. Я прямо ее с кастрюльки, чтобы немножко была водичка внутри в ней. Выкладываю ее в блюдо, где буду соединять с соусом. И черед нашего соуса. Также я добавила чайную ложку вот такую полную сахара. Не записалось видео почему-то. Почему я это делаю? Потому что, чтобы сбалансировать вкус, много томатов и соус дает, конечно же, много кислоты. Тут поможет исключительно сахар, либо яблочный сок. Я знаю, что многие итальянские хозяйки балансируют соком вкус своей томатной пасты или соуса болоньезе. Все, соус готов, по вкусу он идеален. Я жду приготовления пасты и будем соединять. Смотрите, какой насыщенный, богатый соус получается. Абсолютно не водянистый, а наоборот достаточно плотный. Так, здесь у меня палочки тимьяна. Я всегда определяю качество соуса по звуку, который вы слышите. Знаете, такой чавкающий немножко, водянистый, плотный звук. Пахнет потрясающе. Так, сейчас мы добавим сыр. Я добавляю сегодня турецкий сыр. Выдержанный. Перемешиваем. Сверху я присыплю кедровыми орешками, петрушкой. Конечно же, оливковое масло, куда же без него. Вот такая прекрасная сицилийская паста. Алла Норма называется она. Идеальная паста для лета. Баклажаны, томаты, паста аль денте, много петрушки, оливковое масло и сыр по желанию. Очень просто готовится и очень вкусная паста. Прям рекомендую вам ее приготовить этим летом. И вы поймете, о чем я говорю. Приятного аппетита! Друзья, привет! У меня тут завалялось несколько вот таких смешных бананов, которые даже на бананы-то не похожи. Прямой формы,
Не знаю, как будто переспелые кабачки какие-то. Или я не знаю даже, что можно подумать. Ну, конечно же, они перезрели. И что я делаю с перезревшими бананами? Конечно же, банановый хлеб, как и все, либо смузи. Сегодня решила сделать какую-то выпечку. Мы что тут в последнее время хлеб не покупаем, потому что жара. А это будет чудесно, например, кофе на завтрак. Так, что я делаю? Давайте вместе приготовим сегодня. Думаю, что у каждого есть свой рецепт, но не помешает еще один. Рецепт этот я сочиняю на ходу всегда. В общем-то, добавляю то, что у меня есть. Я, наверное, бананы использую сегодня максимально все. Все 4, чтобы не валялись зря. Чтобы быстро растолочь бананчики, я всегда использую обычную толкушку для пюре. Мне кажется, это самый быстрый метод. Либо вилочкой, тоже хорошо. Буду использовать я 3 яйца. Добавлю взбитые яйца к бананам. Также я поставила растапливаться сливочное масло, где-то 50 граммов. И тем временем хочу нарубить шоколад горький. Люблю тоже добавлять я в банановый хлеб его. И немножко орешков. На бразильский орех, пекан. В общем, какие орехи вам нравятся больше. Я добавлю щепотку соли. Сливочное масло у меня растопилось. Я его также ввожу в наше тесто. Щепотку корицы. Один пакетик ванильного сахара. И чайную ложку разрыхлителя. Также я люблю добавлять овсяные хлопья длительной варки. На этом этапе хорошенько все вымешиваем. Вводим шоколад и орешки. Муку сегодня я буду использовать не пшеничную. Хочу использовать сегодня 2 вида муки. У меня есть вот такая гречневая мука. И я решила добавить сегодня нутовую муку. Можно также добавить пшеничную. В общем, какую хочется вам. Рисовая мука тоже будет отлично здесь работать. Да, в принципе, любая. Я люблю экспериментировать, поэтому у меня нету строгих рецептов каких-то у этого кекса. Зимой, например, я люблю добавлять тростниковый сахар немного и цедру и лимон, цедру и сок апельсина. Более теплый вкус получается. Или какие-то пряности яркие по вкусу, там, например, кардамон, побольше корицы, имбирь. Я думаю, что достаточно муки. И сейчас буду выкладывать в форму. Формочка у меня выглядит вот так. Я сегодня не буду выкладывать в пергамент. Я промажу сливочным маслом все боковые и внутренние поверхности. И присыплю мукой. Вкладываем наше тесто. Посыплю несколько цельных орешков, фундук в данном случае. Ну вот и красавчик готов. Так хорошо поднялся, приобрел красивый цвет. Я ему сейчас дам, конечно же, остынуть полностью. И буду его доставать уже, когда он будет холодный. Доброе раннее утро. Я сегодня раскрыла все окна. Так хочется свежего воздуха. Вчера какая-то песчаная буря у нас случилась. Все летало на балконе. В городе повалило кучу деревьев. Пострадали какие-то машины. В общем, раздавило. Не знаю, что это происходило. Где-то в течение, наверное, 30 минут. И сразу прибило жару. С 33, вот у нас вчера 33 было, сейчас 25, прохладненько, ветерочек. Вот такую погоду я обожаю вообще, мне очень тяжело в жару. Я поэтому все открыла, все москитки. И хочу сейчас к завтраку
засервировать этот кекс, который мы с вами вчера пекли. Я его достала из формы. Немножко пострадала у меня донышко, потому что у меня форма очень старая. И уже покрытие неудачное. Ее уже надо выкидывать, что я и сделаю в ближайшее время. Куплю новую форму для кексов и хлебов. Вот. Ну, в любом случае, он есть, он вкусный. Я его завернула в пергамент. Ой, в пленку в пищевую. И убрала на ночь в холодильник. Любые бисквиты очень хорошо хранятся в холодильниках. И когда они ночь отстоят в холодильнике, они становятся даже вкуснее. Все вкусы как-то приходят в норму. Я еще когда тортами занималась, всегда все бисквиты на ночь убирала. Вот прям тык-тык-тык пачками в холодильнике они у меня лежали. Так что вот, давайте сделаем легкий утренний завтрак для мужа и меня. У меня сегодня выходной. Вот у него донышко отвалилось, но в любом случае видим, что он пропекся. Кусочки шоколада, орешки. Я даже вижу вкрапление овсяных хлопьев. Обидно, конечно, что он немножко крошится снизу, но ничего страшного. Также я хочу сделать йогурт на тарелочках сегодня. Вот на таких маленьких у меня. Купила совсем недавно. Давно хотела на высокой ножке стальные тарелочки для мороженого, как у нас в детстве. Я что-то давно йогурт не готовила. Пора бы молока купить и уже сделать домашний. Все-таки это несравнимо вкуснее. Хотя в Турции практически весь йогурт хороший в магазинах. С коротким сроком годности. И насыщенный такой по вкусу глубокий есть. Плюс разные сорта его в магазинах. И отцеженный йогурт густой, плотный. И лактозный, и безлактозный. В общем, на любой вкус и цвет. Я хочу добавить кедровые орешки. Все орехи я храню с лавровым листом. И также добавляю гвоздику, бадьян на донышко. Потому что здесь очень быстро заводятся, как я уже говорила ранее, разные насекомые. Особенно вот эта вот пищевая моль. Я все шкафы протираю уксусом. Во все банки добавляю, вот как я уже сказала, лавровый лист и гвоздику с бадьяном. Иногда даже просто на полке. И иногда бывает кладу такой ватный диск, пропитываю каким-нибудь ароматическим маслом. Там, например, масло мяты, масло чайного дерева. И кладу просто. И они очень пугаются этих вещей. И я заметила, что действительно намного меньше их стало. Так, поливаю медом. Орешки, мед и йогурт. Это какое-то идеальное сочетание, на мой вкус. Я обожаю. И добавлю остатки ежевики, которые у меня осталось вчера. Кстати, мы вчера вечером полакомились чиа-пудингом. И он такой нежный, вкусный, потрясающий, правда. Нежнятина прям такая получилась. Я такая довольная. Надо почаще готовить его. Это так просто. Вуаля, завтрак готов. Сейчас время кофейка. Муж приготовит кофе. И будем мы сегодня завтракать на балконе, так как потрясающая легкая погода летняя. Вам желаю хорошего дня.